Так, так, так. Так, он очень странно. Сейчас. Найду. Ты.
Нет, там что-то собирались оладить или что-то. Полянки, полянки, полянки. Хорошо позвонил. Его сейчас ждали. Ты что же не поехал? Ну я ж позвонил туда, говорю, будете ждать? Вы сейчас палатки в городе будете ехать, да? А мы тогда местные выборы. А куда ты туда? Староконская. Можно особо не кататься, сидеть вот так вот дома, пацать, заказы пробивать. Нужен быстрый интернет. Такой телефон загрузить. Пример. Стал нахуй выходы. Смотришь с этого же района, смотришь. Я ты знаешь город. Я в Кропоткине так и делал.
через них. Что это? Я только хотел сказать, что это на взгляде. Нет. Кто? Нет. Ты меня не догонишь. Ну, тут они друг с другом тебя Нет, гонят. нет, Да? нет, пожалуйста, нет, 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 Вчера. Это уже тут.